Радио Freedom FM. W284BW 104.7 FM Нью-Йорк и WXNY 96.3 FM HD4 Нью-Йорк. Казах Тайм на Freedom FM. Казах елі, доброе утро. Это Казах Тайм на Freedom FM. Снова приветствуем вас. Как уже по традиции, каждый понедельник в 10 утра выходит наша передача «Казах Тайм». У нас сегодня наконец-то в эфире Димаш Ниязов. Он вот недавно приехал из Майами, приехал с победой. Как, Димаш, как твои дела, как твои ощущения? Ассаламу алейкум, ребята. Ощущение очень прекрасное, конечно, я соскучился по вас, ребята. 2 раза меня здесь не было, пропустил эфир, но я вернулся. И с праздником всем женщинам, с праздником с 8 марта. Сегодня у нас очень-очень хороший праздник. Поэтому, думаю, очень важно поздравить наших мам, любимых, жен, girlfriends. Все верно, да. Казах Тайм на Freedom FM. Доброе утро, Нью-Йорк. Это Казах Тайм сегодня. Сейчас мы вещаем из Америки, из Нью-Йорка. Итак, друзья, сегодня 8 марта. Хотели бы побольше рассказать про наших казахстанских знаменитых женщин, которые, нельзя просто не упомянуть, так как это наша гордость. К примеру, Маншук Маметова, это участница Великой Отечественной войны, служила в Красной армии пулеметчицей. Алия Малдагулова, герой Советского Союза, участница Великой Отечественной войны, снайпер. Гуляш Баситова, казахская оперная певица, сопрано, актриса театра. И ей, кстати, присуждено ей 2 сталинские премии. Роза Багланова была удостоена орденом Ленина, Трудовое Красное Знамя. Бибигуль Тулигенова, в настоящий момент Бибигуль Тулигенова — это единственная женщина среди ныне живущих казахстанцев, удостоена звания народная артистка СССР. Роза Рымбаева, кстати, которая у нас была в гостях, была одним нашим из гостей на прошлом эфире, тоже заслуженная артистка Казахстана, КазССР, Кыргызстана и даже Узбекистана, друзья. И, пользуясь случаем, хочу поздравить нашего министра культуры и спорта Казахстана Ақтоты Райымкуловну, тоже с праздником 8 марта, так как она наше прямое, так сказать, имеет отношение к культуре, спорта и Казахстана. Всему творчеству. Всему творчеству, спорт, да, все верно. Культуре. Да. Так что с праздником ее поздравляем. Всех с праздником, всех женщин. И, конечно, хотим поздравить наших дорогих мам, наших любимых мам, которые нас, так сказать, вырастили и воспитали нас. Итак, друзья, сейчас Димаш нас представит следующего гостя. Кто у нас сегодня в гостях, Димаш, на телефонном звонке? Да, дорогие друзья, как мы вам обещали в тот раз, у нас сегодня на Казах Тайм очень интересный гость. Его зовут Иманбек Зейкенов, но весь мир его знает просто как Иманбек. Я гарантирую, что вы слушали его песню и в машине, и на радио, и в клубах, и в магазинах, когда вы шопинг делаете, но вы никогда не знали, что он из Казахстана. Ему всего лишь 20 лет. Это казахстанский диджей и музыкальный продюсер. В 2019 году он стал всемирно известным благодаря своему ремиксу на песню Saint John Roses, за который был номинирован на Грэмми, кстати, ребята. Иманбек, добро пожаловать на Казах Тайм, на Freedom FM в Нью-Йорке. Я, наверное, сразу спрошу первый вопрос. В последнем интервью, которое вы давали, мы были удивлены вашей простотой и скромностью. Кроме того, не мешает ли концепции все подходит или зона комфортна в вашей карьере и в шоу-бизнесе? Здравствуйте, Димаш, спасибо большое, очень приятно. Да, согласен, я сейчас нахожусь в зоне комфорта. Многие осуждают это, но я считаю это нормальным, потому что я могу писать музыку, не выходя из дома, и она может играть в радио даже Америки, знаете, вот. Иманбек, у вас на днях была презентация большого проекта под названием «Бэнк». Проект был с Ритой Ора, да, Дэвидом Гетто и еще 2 популярными артистами. В общем, расскажите о продолжительности этого проекта, контракте, предложение было с их стороны или с вашего лейба, Иманбек? Мы с Ритой договаривались примерно в конце 2020 года. Нас свел мой менеджер, так и сработались. Я бы хотел добавить, в силу своей скромности Иманбек не сказал о коллаборации, которую сама же первая предложила Рита Ора. Нашему соотечественнику также упоминались несколько работ, которые самые сильные 4 были.
из них «Bang Bang». Это как бы с 1984 года из фильма «Полицейский из Беверли-Хиллз». Круто. Это по твоей части. Да. «Полицейский из Bang Bang. Беверли-Хиллз». Потом был как бы ремикс этой песни, «Axel Fall» называется. А в главной роли с Эдди Мерфи, если я не ошибаюсь. Они сделали на эту песню ремикс. И Рита Ора очень хорошо отзывалась о Иманбеке. Если вы зайдете в просторы интернета, вы найдете интервью Риты Оры про Иманбека. Казах Тайм на Freedom FM. Насчет церемонии награждения Грэмми мне ничего не известно, если честно. Но я стараюсь побыстрее уже сделать визу, чтобы на всякий случай, если вдруг меня пригласят на церемонию, чтобы смело можно было поехать. Если честно, да, хотелось бы приехать, посмотреть Америку. Я никогда не был за границей. Вот. Да, мы тебя ждем, Иманбек, поскорее приезжай к нам в Америку, давай завоевывать вместе Америку, это американская мечта, и отсюда мы все прославлять будем наш Казахстан, как Димаш, всегда вчера вот буквально в Майами он выходил с флагом нашим, так и ты, Иманбек. Иманбек, думаю, хороший вопрос, кстати, по поводу сейчас 8 марта, тематичный вопрос о вашей личной жизни. Вы говорили, что у вас появилась девушка, да? Так что многие, наверное, расстроились, девушки. Расскажите об особенностях вашей избранницы. Какая она, какие качества она завоевала, как она завоевала ваше, типа, сердце вообще, как Иманбек? Расскажи об этом. Да, у меня есть девушка. Мы с ней встречаемся на протяжении полугода, наверное. Вот. Понравилась она мне тем, что она очень скромная, простая девушка. Вот. Так, Иманбек, поговорим о вашем имидже. Видеоклипа с Ашером и Маршмеллоу. Кто-то изображает вас и ваш образ. Это похож на образ всемирно известного американского танцевального лейбла Jabba Walkers. В будущем, если вы будете известным в мировом шоу-бизнесе, вы уже сделали первый шаг к этому, это очень большой шаг. Не думаете ли вы, что вас будут считать либо частью лейбла, или образ будут путать с другими? Это ваш окончательный образ или все-таки разрабатывается еще Вот, друзья, новый образ? слышали, да, он снял вместе с видеоклипе с Ашером. Вы представляете, Ашер? То есть, когда мы в детстве, когда мы все ходили и слушали Ашера, не знаю, в школе, танцевали под него, а сейчас Иманбек, наш казахстанец, с Ашером снимает совместный видеоклип. Это супер. Это очень хорошо. Образ разрабатывается, да, в клипе. Так как из-за пандемии я не смог поучаствовать в съемках клипа, пришлось найти человека, который в моем образе, таком сценическом, сделает это за меня. Вот. А так, мы уже придумали другую маску, собственный дизайн. Вот. В скором времени уже буду выступать в ней. И потом, возможно, когда-нибудь я сниму эту маску, но сейчас пока так хочу. Ну, Иманбек, большое тебе спасибо. Наверное, на финальный, да, передай большой привет и как бы ваши пожелания соотечественникам с другого полушария и жителям города Нью-Йорка. Мы уверены, что среди них есть ваши слушатели и, может, поклонники. Хочу передать привет своим соотечественникам в Америке. Спасибо за поддержку, спасибо за то, что вы слушаете меня. Я очень рад, что меня знают мои соотечественники там, на Западе. Как бы это очень круто. Вот. Здоровья вам, счастья и удачи. Ну, всем тогда до свидания. Да, спасибо тебе большое, Иманбек, за твой эфир, за твое время, конечно, нам очень-очень приятно. Рахмет, достар, бүгін біздің қонағымызда Иманбек байланысқа шықты телефон арқылы. Рахмет, Иманбек, біздің туымызды көтере қой алдыға, Қазақстан елімізді мақтаныш бол. Друзья, сегодня у нас был Иманбек в гостях, мы его благодарим за аудиозвонок. Сейчас мы выпускаем новую композицию Иманбека под названием «Bang Bang». Bang Bang. Это новая композиция, так что, друзья, давайте наслаждаться все вместе. Поехали. Поехали, ребята.